ты знаешь, что у тебя есть вот для себя деньги, да? Только для себя, вот на хотелки свои, 2 года назад и сейчас. В целом в месяц тогда у меня выходило, наверное, 1250-300 оборота. То есть было где-то в 3 раза меньше, чем сейчас стабильно. Тогда на себя у меня оставалось, может быть, 1200 из 300, примерно так. Сейчас у меня на себя остается, наверное, 300, может быть. Сейчас можно просто пойти купить новый телефон, если он мне нужен, например. Но при этом я сейчас со временем чувствую, что на бизнес мне тратить проще, чем на себя.